Здравствуйте, мои дорогие! Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 120, 913 406 93 98. Также у меня есть различные ритуалы. Есть чистка плюс защита, есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Далее есть ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. Придет ваш мужчина по судьбе. Я работаю с высшими энергиями. Далее есть ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Стихии, знаете, огонь, вода, воздух, земля. Далее есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал только для взрослых, там нужны практики, там нужна осознанность. Для ребенка этот ритуал не подойдет. Ну и ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы работаете в торговле, в бизнесе, в сфере каких-либо услуг, вот такой тоже есть ритуал. Заходите также в описание под видео, там все контакты у меня на ссылочке, на все мои другие контакты. Меня зовут Елена, у меня там есть тоже второй мой канал на YouTube, называется Елена Таро. Также 2 телеграм-канала, Рутуб. Вот. Так что заходите, подписывайтесь, нажмите на еще или на перевернутый треугольничек, и там увидите такие ссылочки голубые. Вот на них нажимаете, и вы попадете именно туда, куда вы хотите. Ну и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии. Также, кто приобретает 3 ритуала, в подарок идет консультация, как стать магом и творцом своей реальности. Как силой мысли привлекать в свою жизнь все желаемое. Ну и, конечно же, создан обучающий курс Таро на колоде Таро Уэт. Это базовая колода. Приобретайте. Копеечная цена 3000 рублей. Там вышло у меня 47 видео, чтобы каждый мог приобрести для себя, научиться правильно трактовать, делать расклады. Там полностью я все рассказываю, объясняю. Также нужна поддержка, поддерживаю. Не стесняйтесь, обращайтесь. Ну и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. Начнем, девочки мои. Посмотрим сначала. Начну с этой колоды. Гремит. Что у вас там гремит? Гремит. По 3 карты выложим. Да. Стучит. Стучит. На пороге стоит. На пороге уже стоит. Что у вас? Дверь открывает. Дверь открывает. На порог ступает. Так, крючки, что только не лежит для вязания. Так, какой будем колоды раскрывать? Вот этой. Мне она нравится. Большая такая, объемная. Там у меня 2 колоды. И оракул, и таро вместе. Давайте уже смотреть, что у вас гремит. Так, ну, здесь вышла какая-то старушка у нас. Старость, не радость, молодость, не жизнь, девчонки. Старушка. Но дело не в этом. Дело в том, что здесь еще мужчина у вас идет, и он будет ваш, как на поводке. Также у кого-то, ну, это как бы гремит еще далеко, как бы, но все равно уже в пространстве это начинает образовываться. У кого-то мужчина будет как на поводке, ну, кто-то забеременеет, девочки, да, и мужчина здесь вот прям на поводке. Все, готов, готов. Но мы здесь не будем так уже конкретно трактовать, что да, залетом вроде как женился. Здесь будем смотреть. Может быть, просто мужчина будет вот такой, знаете, когда узнает, что вы беременна, от вас не будет отходить. Ну, еще старушку надо еще рассмотреть, что за старушка здесь вышла. Может, старость вместе будете встречать. Так, давайте смотреть, что у вас тут гремит. Гремит, гремит. Угу. Работа. Ладно. Много работы. Мужчина гремит. Вот король жезлов какой-то мужчина здесь, да. Ну, у кого-то вот правда мужчина здесь и паж жезлов новый.
мир, новые грани, новый свет, новое общество какое-то здесь гремит у вас. Да, вы здесь королева чаш, любимая женщина. Мужчина будет такой, знаете, резко ворвется в вашу жизнь. Кстати, мужчина трудоголик, могу сразу сказать, много работает. Далее, постоянно чему-то обучается. Но также гремит, здесь на ребенка показывают. Да, или он, ну, как бы тут король жезлов и паж жезлов. Ребенок от этого человека у вас гремит ребенок. Паж жезлов. Ребенок будет похож на него больше. И, скорее всего, будет мальчик. Это еще гремит. Это может быть, ну, как бы не так быстро, но в пространстве это уже сформировалось. Далее, новое какое-то общество. Вы как из тени выйдете, понимаете? И это резко как-то произойдет, ворвется прямо в вашу жизнь. Вы здесь будете любимая женщина для этого человека. Да, и карта Эйвас об этом говорит. Руна Эйвас – это карта сердечной чакры, анахаты, она у вас полностью раскроется. И, да, и расцветет. Ваше сердце распустится и зацветет. Девочки, так зацветет, что вы ж прямо будет сердце петь, душа ваша будет петь. Вот эта карта мне она очень нравится. Руна Эвас – это именно сердечная любовь, именно раскрытие анахаты вашей идет, да. У кого беременность, ну, девочки, общий расклад, сами понимаете. Вот, вы под сердцем будете носить любимое дитя от любимого человека. Это у вас гремит. Да, и тут паш, любимый, да, ребенок. Паш чаш. Далее смотрим. Стучит, что у вас стучит. Давайте так сложим, чтобы не мешались карты. Стучит. Интересно. Девочки, стучит то, что вы начнете с кем-то переписку. Стучит у вас свидание. Числа 13, 15 числа вот такие будут примерно. Стучит свидание с мужчиной, с которым у вас начнутся какие-то переписки, звонки, смски, и потом будет свидание, там в подсолнухах девочки будете отдыхать где-то с мужчиной. И еще здесь говорят, стучит, что какой-то мужчина опоздает на то, что у вас уже с другим сложится взаимоотношения, а этот останется неудел. Кстати, вот этот второй мужчина, он тоже здесь как бы с серьезными намерениями. Может, какой из прошлого. Придет, уже все, будет поздно, у вас уже другой. Может быть, просто вы будете выбирать среди двух мужчин, и два у вас будут претендента на руку и сердце ваше с серьезными отношениями. Два мужчины у кого-то конкретно. Ну, вы, конечно же, выберете одного. У нас, к сожалению, девчонки, нет таких законов, что можно было бы обзавестись двумя, а может быть и тремя мужьями, да? Да. Девочки, отпишитесь, где-нибудь есть такие законы, все туда, все туда. Нет, именно чтобы женщина могла выходить замуж сразу за нескольких. Ну, наверное, это только в это. Скажите. Только мечтать нам, да? Чтобы один, допустим, был помощником, да, таким, знаете, второй еще что-то, а третий там еще что-то. Ну, вот потому что обычно мужчины вечно у нас не удовлетворены, да. Вот им же хочется, чтобы она была проститутка в постели, извиняюсь за выражение, да, любовница в постели, хозяйка на кухне, королева там в обществе, да, там, что там еще, да, еще и умная, чтобы была.
Вот. А чё ж женщинам-то нельзя помечтать, да? Почему? Мы тоже, может, так же хотим, да? Может, нам тоже не нравится, что мужчина может зарабатывать, допустим, да, а в постели, ну, ни о чем, да? Либо в постели все нормально, а зарабатывать не может, только обещать может, или еще что-нибудь, да? Почему нет? Вот здесь у вас будет два мужчины, и вы будете выбирать. Вы, конечно, к сожалению, выберете одного, вот. У вас с ним завяжется переписка, свидания будут, а второй опоздает. Давайте посмотрим, раскроем, кто там что опоздает. Да, из области фантастики это, чтобы женщина могла двоих мужей, да, иметь там, а может и троих кто-то сможет. Это, к сожалению, у нас из области фантастики, да? Так, что тут расскажут? Карты. Смерть дьяволу наступает здесь, говорят, какому-то. Да. Пройден урок, говорят, будет. Пройден урок, да. И вы здесь, как торпеда, у меня рванете через некое какое-то защиту людей, которые не могут сами бороться со стаей волков, злых волков, да, ну, с людьми, которые, ну, здесь вот крысятся, да, так скажем, я не знаю, скалятся, да, волки. Вы здесь пройдете, вот когда пройдете какую-то зависимость, может, от человека, от какого-то, карта дьявола, да, карта смерти ложится на это, что кончится эта зависимость, да, и у вас идет движение. Прошли урок, шестерка пентаклей, и здесь прямо резкий какой-то взлет ваш, взлет в карьере, я не знаю, может, вы психолог, помогаете людям, которые попали в какие-то затруднительные положения, но здесь какая-то будет у вас помощь, и в этом вас ждет процветание, да. Угу. Здесь мне опять на беременность показывают, и это, говорит, по судьбе вам, да. Ну, вот здесь прошли все свои кармические, ну, вы как темную сторону свою здесь проработали. Здесь также мне карты могут указывать, что у вас может появиться ребенок. Ребенок непростой, да. Вот с этим человеком, вот с которым у вас будет, ну, свадьба, у кого-то даже венчание здесь, понимаете? Для кого-то так может проиграться. Вот этого какого-то человека не показывают, который опоздает здесь. Может быть, это вот какой-то по дьяволу человек был, да, с которым у вас закончились, вы точку поставили с ним, понимаете? Вот, и прошли свой урок. Здесь вам по судьбе опять беременность показывают, и карта судьбоносного аркана. Это судьбоносное будет событие для вас. Девочки, я понимаю, что не все уже могут родить ребенка. Значит, что-то по судьбе вам создать что-то шедевральное, что-то нужное этому миру. Потому что рождение чего-то, да, в мир – это что-то новое, что-то такое, что никто ничего не создавал. Это явно не велосипед, вы поняли, да? Рождение чего-то нового в этот мир. Рождение совместного творчества с человеком, да, с которым он вам будет тут помогать, и вы с ним, возможно, каким-то творчеством займетесь, которое нужно миру. Ну, у кого-то прямо конкретное рождение, говорят. Тут предки рода еще вышли. И говорят, что ты прошла все уроки, и час твой уже наступает. Ну, здесь петух уже поет. Темная ночь души твоя закончилась. Понятно? Ваши, девочки, ваши, мои хорошие. Так, это стучит. На пороге стоит. Что у вас там на пороге стоит? Ну, девочки, отдых какой-то у вас тут. Не могу. Я могу сказать, тут у вас начнется, девочки. Во-первых, вы себя полюбите. Здесь про это карты мне говорят. Прямо вообще. Вот какой бы вы себя там не считали, девчонки,
А мы все, у нас у женщин, ну, мы придирчивы, да, к своему внешнему виду всегда. Вот этот мужчина, вам так самооценку вашу поднимет, что вы просто будете целовать изображение в зеркале себя. Настолько вы будете чувствовать себя желанной и любимой женщиной, что какие бы комплексы у вас ни были, он их все просто перечеркнет, и вы для него будете тут богиней. Он вас тут на шее носит, понимаете, будет носить. Мужчина. Страсти здесь еще будут очень сильные. У вас здесь идет очень хорошая совместимость в интимном смысле. Очень сильная совместимость идет здесь. И вы здесь перестанете комплексовать, что ли, я вижу. Да, вы себя полюбите после этого. И поймете, что вы ого-го, как говорится, потому что мужчина сделает все. Ну, тут сеновал, карта того, что, в общем, девочки, здесь будут страсти кипеть. Вот. Вы раскроете, ну, мужчина может вас раскроет здесь, потому что он вас тут на шее носит. Вы для него тут богиня. Вот. И вы здесь будете просто шикарно выглядеть. Здесь вы похорошеете, помолодеете здесь. Я вижу, прямо, знаете, после... Может быть, у кого-то долго уже не было интимных отношений. Да, здесь про это также я вижу. И на пороге у вас стоит интимная... Сейчас скажу, господи. Интимная жизнь, вот так можно так сказать, интимная жизнь начинается у вас здесь. У кого-то долго ее, видимо, не было. Кто-то жил в комплексах, может быть. Кто-то, если даже не было комплексов, ничего такого, но вы себя еще больше раскроете, еще больше полюбите. Понимаете, вы будете просто сиять от счастья здесь. И мужчина также, причем при этом он вас тут посадил себе на шею и бегает, радуется там по деревням. Моя богиня, никому не отдам. Ну, давайте посмотрим, что здесь у нас на пороге стоит у вас. Да, моя, говорит, мое богатство. Да, да. Ой, он тут никому, говорит, не отдам. Ну, только вот я проговорила. Мое богатство, еще раз говорят, мое богатство. Вы для мужчины будете его богатство, его дар небес. Понимаете? Вот, 4 пентаклей, это карта жадины. 7 жезлов, карта обороны моя, никому не отдам. И Фафнер. Богатство. Здесь богатство. Вы его богатство будете. Он как будет вас охранять там, сидеть. Мое никому не отдам. Мужчина на пороге стоит. Да. Ну, у вас здесь, девочки, идет что-то. Солнце, туз жезлов, новое начало. Вы здесь королева мечей, женщина, у которой идет прорыв в интимной сфере по тузу жезлов, в первую очередь. И карта солнца. Ну, я это вижу, да. И здесь мне еще раз про это показывают. Ух ты. Сейчас. И стоит. Процветание еще ждет. Здесь еще я вижу какой-то вот мужчина тоже, но он из прошлого. Здесь какой-то мужчина. Он прикидывался другом, может быть, я не знаю кем. Но этот мужчина останется в 5 мечей и в подвешенной ситуации. Ну, тут какой-то, извините, но тут на карте изображен козел. Ну, какой-то козел, девчонки говорят, какой-то козел. С 13 числом что-то связано. Кстати, это кармическое число, цифра 13, дом 13. И вот этот мужчина, у него будет пирова победа и повешенный. Здесь вот что-то вот с цифрой 13, какой-то... Может быть, у него дом под числом 13. Но что-то с 13 связано. И у него первая победа, он в подвешенном. Здесь еще собака какая-то злая. Далее что? А вас, говорит, здесь будут оберегать высшие силы уже от этого человека. Потому что вы прошли свои уроки с ним уже. Да.
Ну, это какой-то, видимо, может быть, и опоздавший у кого-то, понимаете? У вас здесь идет развитие, любовь, все прекрасно. По тузу жезлов, по карте Солнца это также беременность может быть, потому что карта Солнца это тоже ребенок. Ну, вообще, это карта Соулу. Ну, это, господи, руна Соулу. Ну, второе это карта Солнца. И туз жезлов это новая, новое, ну, зачатие, карта Солнца, взрыв, вот это все понятно, да? И зачатие ребенка здесь будет. Вот. А кто-то останется в подвешенной ситуации. Вас вот небесная длань, я не знаю, небесная рука здесь вас оберегает. Оберегает. Вы здесь будете еще и в девятке пентаклей. Скорее всего, даже вы вообще будете независимы. Хоть и будете на шее у мужчины, но, скорее всего, у вас какая-то есть независимость даже от этого мужчины. Поняли, да? Девятка пентаклей это всегда женщина независимая. Она уже состоявшаяся, да? Свой бизнес, что-то свое у вас уже есть, что вы независимы ни от кого здесь. Вот. Это у вас на пороге стоит. Дверь открывает. Закат какому-то извращенцу, девочки. Скоро наступит. Ну, по-другому тут не скажешь, я не могу. Ох, эта карта, она меня просто уничтожает. Все, с каким-то человеком у вас полностью наступает, ну, все, закат. Вот, может быть, скоро. С человеком. Он, извиняюсь за выражение, извращенец. Ну, карта такая. Знаете уже, да, что там вот в лесу мужик вот так делает. Раз пальтишко распахнул. Вот, с ним закат. Закат и полный скандал, башня разрушения с этим человеком. Кто такой, что за мужик? Вот про него вот здесь тоже говорят уже карты, да, несколько раз про какого-то бывшего. Я понимаю, что вам он нафиг не нужен, но мужчина здесь странный, конечно, да. Карта такая, вот нигде, ни в одной колоде такой карты нет. Ну, бывают же такие мужчины, ну надо же. Ну, давайте посмотрим, что у нас здесь с этим мужчиной. Семья у вас с ним была, семья, дети, все было нормально с этим человеком. Стал бывшим, стал холодным, королем мечей. Мужчина, который хитростью, возможно, у кого-то даже забрал себе жилье, отнял, обманул, предал. Предательство здесь какое-то идет. У вас была семья с этим человеком. Он из рыцаря чаш перешел в разряд короля мечей. И здесь еще связано что-то у вас с жильем. Обман какой-то здесь. Карта хитрости, лжи, обмана. Да. Мужчина, который позарился на деньги, может, обманул, да. И, ну, теперь, говорит, ему страшный суд. Богиня Иса устроила. Ему страшный суд за предательство, да, за обман. Здесь про это говорится. Мужчина сейчас будет проходить уроки. Мужчина незрелый, пажик, да, здесь. И у вас идет, наоборот, выход в ваш рассвет. Вот знаете, здесь про что говорится? Когда-то мужчина этот забрал у вас что-то. Я это вижу. Обман был. Обман с жильем, с деньгами, с наследством. У кого что? Если семья была, допустим, муж, допустим, был, да, он вас на что-то здесь кинул, бросил, оставил, я не знаю, подставил. Говорят, вам будет все возвращаться, когда у него наступает страшный суд. А он уже не за горами здесь, этот страшный суд, как вы поняли. У вас идет достойный мужчина в вашу жизнь, а у этого здесь идет упадок полный. Вы входите здесь, говорит, в свою силу, победительница, шестерка жезлов. Да. Да, потому что рядом с вами будет ваш уже партнер, а не какой-то, а не какой-то. Да. Это у вас дверь открывает. Ну и на порог вступает. Что у вас здесь, девочки?
Опять про этого мужчину что-то говорят, про которого вот будет страшный суд. А здесь говорится, между вами какие-то обязательства. Мужчина, который погнался за какой-то выгодой. И он наступает на одни и те же грабли. Он какой-то урок не проходит. И, скорее всего, еще в прошлом воплощении он должен был пройти этот урок. Понимаете? Здесь про это говорится. Ну, про этого мужчину что-то еще говорят. Что здесь? Да вы через него вышли, в Верховную Жрицу кто-то вышел, в свою силу и в свое творчество, на вас защита встала. Вы с ним тоже свой урок проходили, да? Здесь вот вышла хранительница рода, говорит, что ты должна была пройти этот урок, да, на треугольные отношения, да, на бездуховные отношения. Ты с этим человеком прошла урок. Да, тут прародительница говорит. Ты должна была пройти этот урок с этим человеком. Он же наступает на одни и те же грабли. Он не прошел урок, вы прошли. Вы вышли, вот у вас тут раскрытие третьего глаза идет. Интуиция, ваше творчество, защита от высших сил на вас встает здесь. Потому что вы прошли треугольные отношения. Либо мужчина изменял, либо, допустим, не ценил вас. Кто-то был, там, мнение мамы ценнее, мнение еще кого-то. Да? Это обесценивание вас было здесь. И вы прошли, вы закончили эти отношения, говорят. А что здесь-то еще должны сказать? Да, теперь вы идете в свое изобилие сейчас. Да, океан души, да, и выходите в энергии королевы жезловой, да, и что у вас идет движение сейчас, да, в Верховную Жрицу, мои хорошие, на порог уже ступает, это все. Заканчивается какая-то тяжесть, какое-то обучение, и полностью закрываете какие-то уроки свои, и в вашу жизнь идут изобилие, богатство, беременность у кого-то по рыбам также здесь. Про это говорится. У кого-то с числом 16 связано что-то здесь, да. И ваше изобилие. Королева Пентакли – это деньги. Вы прошли все уроки. А вот этот мужчина, который из прошлого, вот, он оборотень. Он оборотень, этот мужчина. Да, скорее всего, он был вашим мужем здесь. Да, он останется в пятерке чаш. В неудаче, потому что дурачком был. И не прошел свои уроки. А вас ждет мир, новый мужчина. И ваши победы, карта звезда, вы дойдете до этого, мои хорошие. Да, ваше движение какое-то идет. Кто-то мне писал здесь про вот этого скакуна шестиногого, да, копыты, да, у него там. Вот, это непростой всадник, он звезды, по звездам, звездный всадник, да, так вы-то здесь тоже непростая, вы звезда, и у кого-то здесь, мы на земной язык так переведем немножко, не будем уж сильно сегодня по звездам скакать, девочки, машина какая-то крутая будет, белая у вас, вот, и прорыв резкий причем, да. Вот так вот, летать будете, девочки, вы входите в свою силу здесь, да, потому что вы прошли свои трансформации, все свои уроки. За вас тут мужчина любого порвет, он тут как бог Тор, любого порвет, будет защитник ваш. Посмотрите, какой он по сравнению вот с тем вашим бывшим. Никакой. Он просто его на руку так посадит и прихлопнет. Вот. Это у вас уже, мои дорогие, на порог ступает. На порог ступает то, что этот мужчина не прошел свои уроки, наступает на одни и те же грабли. Вот. Так что как-то так. Ой, подождите. Так, сделаем уже. Ну и вам совет еще давайте посмотрим какой-нибудь советик вам. Влюбленные. Ну, мужчина идет в вашу жизнь, император, защитник и опора. Ну, все. Какой тут совет? Мужчина, который вам по судьбе, его вам ведет ваша прародительница. Ты, говорит, молодец, ты все сделала правильно, прошла все свои уроки. И теперь этот мужчина будет вашим защитником от лживых, хитрых людей. Да.
Ну, вас ждет любовь здесь. Ну, мужчина здесь, вот дважды он как император здесь выходит. Мужчина, который будет вашей защитой и опорой. Вот он здесь император. И вот вторит карты тоже. Это как в колоде император считается мужчина. Он ваша вторая половиночка, карта влюбленные. Это ваш мужчина. Вот. Вы здесь становитесь, ну вот, регина рода, вам передают бразды. Кто-то будет родоначальница. Вот у нас же тут про ребенка много тоже говорилось. Кто-то, у кого-то рождение ребенка и новое ответвление, новый род какой-то будет у вас. И вы выходите в свою силу, в свою регину рода. А мужчина ваш будет защитник, будет понимать, что вы... благодаря вам ваш род будет эволюционировать. Понятно, да? Вот такой совет вам здесь был, что этот мужчина будет вашим защитником. Знаете, да, любовь на дне колоды, тут чаша. Так, уберем. Давайте посмотрим, что вам еще Вселенная скажет. Крайон, ангел Крайон. Ангелы стихий. Высшие силы, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так, Вселенная говорит вам, первые шаги, действуйте, доверьтесь интуиции. Крайон говорит вам, музыка сфер. Ангелы стихий, 11, число 11, музыка сфер. Какая-то музыка сфер. Ладно. Вмешательство. Ангел снега. У кого-то снег пошел, девочки. Ловите снежинки, снег идет. Высшая сила говорит вам, люби. Миролюбие подразумевает отвагу в любви и бесстрашие перед взаимоотношениями. Я понимаю, что после прошлых взаимоотношений уже страшновато, да, опять вступать. Девочки говорят, вы прошли свой урок на жертву, вы уже выстроите гармоничные, хорошие отношения, так что не бойтесь, ладно? Ангелы-хранители говорят вам, измени свои мысли. Когда ты был ребенком, ты знала свои связи с ангелами и Господом. Теперь ты можешь заново открыть для себя радость общения с небесами. Просто изгони из души весь страх. Попроси нас помочь тебе в твоем освобождении. Шикарно, да? Вот кто понимает, те знают, что такое жить в бесстрашии, жить только в любви. Потому что здесь мы сюда пришли, на планету Земля, именно для проработки своей темной энергии, да? Тьмы. Когда человек выходит из этих страхов, когда его наполняет, чем больше любовь его наполняет, а мы, что внутри, то и снаружи нам что? Любовь только взаимная от этого мира дается. Всегда. Если человек не проработал свои обиды, страхи какие-то, разочарования, где обида, там и злость, вот это все, мы работники с этими энергиями. И чем сложнее наша жизнь, тем круче игрок. И когда человек приходит сюда, воплощается, он, если у него тяжелая жизнь, он крутой игрок. Он должен пройти очень тяжелые испытания для того, чтобы вспомнить, кто он, да. И когда человек вспоминает, то он, тогда он начинает уже нарабатывать силу любви внутри, да, накапливать. Потом только изобилие приходит. Оно не приходит тогда, когда человек жаждет этого изобилия. Вот, да я стану магом и творцом, там вот, я сейчас силой мысли там все это притяну. Да, так можно, так работает, так же, но не так все равно это будет, как у истинного человека, у которого только любовь, проработка идет вот конкретно. Когда уже человек любит весь этот мир, безусловно,
тогда и мир его любит безусловно, потому что он понимает, что весь этот мир создал он сам. Так, тогда идет изобилие, только тогда. Тогда уже и, не надо ничего специально силой мысли что-то делать. Человек так живет уже. Вот к чему вообще все должны прийти, по сути. Но люди этого не понимают, они в своей скорлупе сидят, там боятся, всех ненавидят. Вот. А изобилие хотят. А чтобы изобилие получить, надо полюбить этот мир. Безусловной любовью. Просто как самого себя. Всех, безусловно. И только тогда приходит изобилие. Если там есть обида, внутри горечь, значит, злость, ненависть, все оттуда идет. Вот эта темная энергия. Если это все есть, то человек никогда не будет в изобилии. Что-то будет даваться, конечно же, но мы здесь для чего вообще? Работать с энергиями до последнего вздоха. И только Богу известно наши все пути. До последнего вздоха мы работники с энергиями, мои дорогие, до самого последнего вздоха. Потом, как только мы освобождаемся от этого бренного тела, мы становимся чистой любовью, чистым светом, чистым духом. Вот. У всех есть, сейчас скажу, Бог в каждого верит, до самого последнего вдоха верит, что человек придет к этой безусловной любви. Понимаете? Но я вам советую, чем раньше, тем лучше. Поверьте мне. Ну и предки рода говорят вам: действуй. Перед тем, как сделать важный шаг в своей жизни, попроси Господа и нас, ангелов, о помощи. И ты обнаружишь себя окруженным чудесами, которые очаруют тебя своей красотой. Да, чудеса, они у меня они каждый день. Каждый день я познаю что-то новое, каждый день я какие-то грани новые, божественные открываю, да. Это просто как в Алисе, да, в стране чудес. Все чудесатей и чудесатей. И у меня также. Я понимаю, что будут разные комментарии. Как я могу там любить тех, кто там на меня магичит и все прочее. Буквально год назад, 2 года назад я могла такой же комментарий где-то оставить, девочки. Я никого не обвиняю, никого не сужу, да, не судим будешь. И сейчас я все это понимаю. Но поверьте мне, я тоже многое прошла и пережила, и могу вам с открытым сердцем сказать, когда внутри только любовь, нет обиды, нет ничего этого, ваша жизнь расцветает. Да. Потому что внутри вы расцветаете, когда вот не держит эта темная энергия, когда вот эта обида уходит, и все это на свете уходит. Не жизнь, а сказка, правда. Прекрасная сказка. Рай на земле наступает. Вот такой сегодня получился расклад. Я знаю, что кто-то меня услышал, кто-то уже понимает, кто-то осознанный, проснулся, понимает, да, что такое сила истинной любви. Вот. Ну, кто-то еще в обидах. Но, девочки, Бог в нас всех верит до последнего вздоха, что мы придем к этой безусловной любви. Верит во всех нас. Вот. На этом все. Я благодарю вас за все лайки, за все комментарии, за помощь на развитие моего канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется. Ну и, конечно же, взаимной вам безусловной любви. До свидания.